Новый кандидат на замену Юргена Клопа. Аякс хочет вернуть Эрика тен Хага. Будущее Стефано Пиоли в Милане под вопросом. Ким Мин Дже в Наполе. Обо всем этом и многом другом вы узнаете в этом ролике. А перед его началом я хотел бы попросить вас подписаться на канал, поставить лайк и оставить комментарий. Это очень поможет в продвижении ролика. Также рекомендую тебе подписаться на мой телеграм-канал, чтобы не пропускать наисвежайшие новости. Помимо этого, там тебя ждут футбольные приколы, трансляции топовых матчей и многое другое. Поэтому не стесняйся и переходи на канал по ссылке в описании. Филиппе Андерсон объявил об уходе из Лацио. Бразильский полузащитник покинет римский клуб на правах свободного агента по окончании сезона. Из уважения к Лацио и всем его сотрудникам, которые всегда поддерживали меня, сообщаю вам, что я не достиг соглашения о продлении контракта с клубом, и поэтому в следующем сезоне я пойду другим путем. Я всегда на деле демонстрировал свой профессионализм и преданность Лацио, поэтому уверяю вас, что до последнего дня своего контракта я буду посвящать себя этой футболке. Спасибо за все, написал Филиппе у себя в соцсетях. Также, по информации Фабрицио Романо, Филиппе подписал контракт с бразильским Палмейрасом. По информации источника, на прошлой неделе он получил предложение от Ювентуса о 3-летнем контракте, но по семейным обстоятельствам решил вернуться в бразильскую серию А. Стефано Пиоли может покинуть Милан в случае вылета от Ромы из Лиги Европы. В первом матче 1/4 ЛЕ Рома победила со счетом 1-0. Как пишет Ля Газета делла Спорт, от исхода ответной игры и результата матча с Интером в серии А зависит будущее Пиоли в Милане. Отмечается, что игра с Ромой будет иметь более серьезное влияние на кадровые решения. Если Милан выйдет в полуфинал Лиги Европы, будущему Пиоли в клубе ничто угрожать не будет. В случае отставки важную роль при выборе нового тренера сыграет мнение Златана Ибрагимовича. Ким Мин Дже может вернуться в Наполе. Как сообщает Кальцио Наполе 24 со ссылкой на Матина, итальянский клуб рассматривает возможность возвращения защитника, которого они продали Баварии прошлым летом. Неаполитанцы хотят сделать предложение о переходе игрока на правах аренды. Сделку может усложнить высокая зарплата Кима. Он зарабатывает 8,5 миллионов евро в год. Южнокорейский футболист перешел в Баварию за 50 миллионов евро. Предстоящим летом Барса будет ограничена на рынке из-за финансовых проблем. Как пишет Диарио Спорт, спортивный директор клуба Деку работает над сохранением арендованных Жуау Кансело и Жуау Феликса, а также еще над 2 трансферами. Летом Барса хочет подписать опорного полузащитника и левого вингера. При этом на данный момент рассматриваются только дешевые варианты. Чтобы действовать на трансферном рынке активнее, Барселоне необходимо за крупную сумму продать кого-то из нынешних игроков. Деку пытается организовать такую сделку. Он провел несколько встреч по этому поводу с футболистами, у которых не так много практики. Однако на данный момент никто из выбранных Деку игроков покидать Барселону не хочет. Если ситуация не изменится, Барса летом будет связана по рукам и ногам. В таком случае от каталонцев следует ждать более тихого лета, чем обычно. Румынский специалист Мирча Луческу готов стать главным тренером турецкого Бешикташа. Как сообщает АМ Спорт, 78-летний Луческу договорился с руководством турецкого клуба о том, что станет главным тренером команды на следующие несколько недель. В этой должности он заменит уволенного на днях португальского специалиста Фернанду Сантуша и станет 5-м тренером Бешикташа в этом сезоне. Бывший главный тренер немецкой Баварии Ника Ковач может возглавить английский Ливерпуль. Как сообщает Daily Mail, кандидатура хорвата в качестве замены Юргену Клоппу возникла неожиданно. Последним местом работы Ковача был немецкий Вольсбург, откуда его уволили в середине марта. Ранее Ковач возглавлял Мюнхенскую Баварию и Монако. Полузащитник Челси Конор Галлахер понимает, что ему придется покинуть команду, если руководство клуба не предложит ему новый контракт до конца этого сезона. Галлахер является воспитанником Челси. Он прошел путь от академии до основной команды. Контракт игрока с клубом рассчитан до лета 2025 года.
Трансфермаркт оценивает полузащитника в 48 миллионов евро. Бавария не рассматривает кандидатуру Зинедина Зидана на пост главного тренера команды, сообщает Sky Sport. Ранее, по информации СМИ, мюнхенский клуб был заинтересован в услугах 51-летнего специалиста и связывался с его окружением. Также, по информации источника, Ральфа Рангника об интересе команды, к которому сообщалось, тоже нет в шорт-листе клуба. Главным же кандидатом называют Юлиана Нагельсмана. В качестве запасного варианта рассматривается Роберто де Зерби или Унай Эмери. Нынешний тренер Томас Тухель летом досрочно покинет Баварию. Соглашение с немецким специалистом было рассчитано до лета 2025 года, но стороны договорились о досрочном расторжении. Барселона готова расстаться с вингером Рафиньей не менее чем за 80 миллионов евро, сообщает Спорт. По информации источника, в каталонском клубе очень довольны бразильцем, и им будет трудно принять предложение о продаже игрока. Решение насчет цены Рафиньи было принято после поступления предложений от клубов из АПЛ в размере 60 миллионов евро. Среди клубов, которые интересуются игроком, называют Челси и Манчестер Юнайтед. Руководство амстердамского Аякса мечтает назначить наставника Манчестер Юнайтед Эрика Тен Хага на пост главного тренера клуба грядущим летом. Об этом сообщает журналист The Telegraph Марк Вервей в интервью Soccer News. По его информации, голландский клуб также работает еще над 3 вариантами на случай, если Тен Хаг откажет. Нападающий Баварии Серж Гнабри покинет мюнхенцев только в том случае, если в его услугах заинтересуется топ-клуб. В противном случае футболист останется в Баварии. Об этом сообщает известный журналист и инсайдер Флориан Плеттенберг у себя в Твиттере. По его информации, пока Бавария не установила цену на Гнабри. Тем не менее, она открыта к продаже нападающего. Серж выступает за команду с 2017 года, а его действующий контракт с клубом рассчитан до конца июня 2026 года.